Отличный способ легко и быстро развести костер. Вот и наступили долгожданные выходные. На долгую трудовую неделю вам надоели пробки, загазованный воздух и вся городская суета. Вам просто хочется сбежать из этих каменных городских джунглей. Отличный способ вернуть вам душевное равновесие – это отдых на природе. Пикники у нас любят и взрослые, и дети. В традиционном понимании пикник в нашей стране обязательно подразумевает костер и шашлыки. Шашлык уже подготовлен. Как же проще разжечь костер и быстро получить угли для жарки мяса? С этой задачей сталкиваются все, кто решил устроить пикник. Порой из-за отсутствия дров или погодных условий развести костер бывает непросто. Сотрудники компании Лес Онлайн, похоже, тоже сталкивались с такими трудностями. И чтобы по максимуму упростить процесс разведения огня, выпустили продукт под названием «Зажигайка». Давайте проверим зажигайку в работе. Берем довольно-таки симпатичную коробку, распаковываем ее. Достаем зажигайку. Это вот такой деревянный ящик. Фитиль находится снизу. Так, ну вот небольшая заминка. Сходим за зажигалочкой. Ну вот, нашлись спички. С их помощью и попробуем поджечь фитиль. Сжигаем. Ну, фитиль загорелся. Ставим коробку в мангал и смотрим, что будет происходить дальше. Ускорим видео с процессом сгорания ящика и посмотрим, что у нас получилось. Зажигайка хороша не только для приготовления шашлыка. Она поможет вам быстро разжечь камин или печь. При ее изготовлении используются экологически чистые материалы. В новинке разработчики, похоже, учли все неудобства, которые испытывают любители отдыха на природе при разжигании костра. Взяв с собой на пикник зажигайку, вам нужно будет только поджечь фитиль. После сгорания деревянного ящика в мангале остаются готовые для жарки шашлыка угли. Весь процесс от зажигания фитиля до получения готовых углей занял 15 минут. Полученных углей хватит где-то на 2 килограмма сырого мяса. Идеальный вариант для компании до 4 человек. Если вас больше, тоже не беда. Просто когда зажигайка разгорится, подсыпьте в мангал угля столько, сколько требуется для приготовления заготовленного шашлыка. Для тех, кто любит выезжать на пикники, компания предлагает оригинальные шампуры с деревянной ручкой, изготовленные в виде шпаги. Такие шампуры станут прекрасным подарком любителям отдыха на природе. Зажигайку и шампуры, а также другие товары, изготовленные из массива твердых сортов древесины, вы можете заказать на сайте компании Лес Онлайн cookbuka.ru. При создании видео мы ориентируемся на ваши отклики. Ставьте лайки, оставляйте комментарии, подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые видео и быть в теме происходящего на канале.